Мы ощущали запах свободы. Действительно запах свободы, потому что в Гандере, во всем Ньюфаундленде воздух он другой, он насыщен ароматами леса, воды, океана, озер, своей нетронутостью. Тут magic, даже в воздухе. Меня уже преодолевают эмоции. Я сейчас хожу по этому месту и вспоминаю все. Завтра я сделаю турне по всему Гандеру, всех мест, которые я хорошо запомнил и с которыми у меня остались какие-то